Французский актер Винсан Кассель заявил в соцсетях, что его супруга Тина Кунаки родила ребенка, а также сообщил его имя. На своей странице в Инстаграме Кассель опубликовал снимок живописного ландшафта. Эту нейтральную фотографию он сопроводил важным комментарием. Оказалось, на снимке представлен пейзаж Амазонки, а своего ребенка актер назвал производным именем от названия этой реки. Судя по подписи к фото, модель Тина Кунаки родила ему дочь. А метка геопозиции на снимке позволяет предположить, что роды прошли в Париже. «Родилась Амазония», — сообщил поклонникам Винсан Кассель. 52-летний актер стал отцом уже в третий раз. Винсан уже воспитывает двоих дочерей, появившихся в прошлом браке с актрисой Моникой Беллуччи. А для 22-летней Тины этот ребенок стал первым.